Так, специалист у нас тут подрегулировал карбюратор, чтобы холостые на мопеде были, ну, держал мопед холостые. Так, а что с вилкой, что, клинит ее или что? Это тут сильно, что как погремушка, что там тарахтит. А. Ну, короче. Что, да, бензина гнал. Ну так на, бери камеру, давай, отверточку. На, ты должен со стороны снять, держи аккуратно. Сейчас, не было видно. Оп, становись, давай. Так, и в концовочке я хотел сказать, что максималочка, в принципе, у меня на нем вышла, пока я его тут гасал по району. Стандарт. Примерно стандартно, это где-то 40 км в час. С учетом того, что вот эта вот звезда в двигателе, по-моему, на 15 зубьев, а задняя мы посчитали на 37 зубьев. Ну, это родная, что на дельте была.